Миллионы поклонников по всему миру были потрясены, даже тронуты до слез, услышав слова Ким Тэхёна о Чон Чингуке из первых уст. Тэхён сделал это заявление во время прямой трансляции на Уиверс, и в считанные минуты видео разлетелось по различным социальным сетям. Что же именно раскрыл Тэхён и почему это так потрясло и шокировало стольких поклонников? Казалось, Тэхён говорил обыденно, но постепенно его тон стал более серьезным. Он начал затрагивать тему, которую редко обсуждают публично – свои отношения с Чингуком. Сначала фанаты подумали, что это просто непринужденный разговор, но каждое его слово вызывало волну эмоций, которые было трудно сдержать. Никто этого не ожидал, за привычной улыбкой скрывалась тяжелая ноша. Источники, смотревшие трансляцию, описали необычное выражение лица Тэхёна, его взгляд был пустым, словно он что-то скрывал. Он несколько раз упомянул имя Чингука, на этот раз с более медленной интонацией, словно каждое слово имело глубокий смысл. Зрители прямой трансляции тут же заполонили раздел комментариев, пытаясь угадать, что он на самом деле имел в виду. Затем короткая фраза Тэхёна ошеломила тысячи людей по всему миру. «Он далеко, и я не знаю, когда мы снова сможем общаться, как раньше». Фраза звучала просто, но ее воздействие было невероятно сильным. Учитывая, что Чингук находился в Лос-Анджелесе, США, по ряду мероприятий, многие подозревали, что это заявление было чем-то большим, чем просто выражение тоски. Явный тон утраты заставил публику задуматься, не происходит ли между ними чего-то большего. Социальные сети были переполнены видеороликами с этим моментом, соответствующие хэштеги и фразы возглавили тренды в разных странах. Многие фанаты были шокированы, даже плакали, услышав это. Тэхён редко говорил так, и на этот раз все было по-другому. Фанаты начали анализировать его тон голоса, выбор слов и даже выражение лица, что мгновение УК вызвало всеобщее обсуждение. Появились догадки, некоторые связывали это заявление с давлением рабочего графика, личными обстоятельствами или еще не раскрытыми публично вопросами. Однако среди споров главной темой оставалась неопределенность, Тэхён не дал дальнейших объяснений. Трансляция переключилась на другие темы, оставив миллионы зрителей с вопросами. Многие были озадачены, почему он решил сказать это сейчас, когда Чингук так плотно общается в Америке. На нескольких фотографиях и видео Чингук весело проводит время с другими музыкантами, но для некоторых армий эта улыбка теперь воспринимается иначе, когда они слышат слова Тэхёна. Напряженность нарастает, учитывая, что их отношения всегда были в центре внимания. Давние фанаты сравнивают свои прошлые, близкие моменты с нынешней ситуацией, эта разница вызывает чувство утраты. Некоторые корейские медиа-аналитики считают, что слова Тэхёна могут быть просто личным размышлением, а не публичным заявлением по серьезному вопросу. Учитывая его, как правило, личный характер, подобные комментарии в прямом эфире редки и имеют большое значение. Однако после волны негативной реакции в социальных сетях дальнейшее расследование показало, что повествование было результатом чрезмерной интерпретации. Анализ полной трансляции Уиверс выявляет иной контекст. Вирусный клип показывает лишь несколько секунд высказывания Тэхёна, отделенных от предложений «да» и «после», что полностью меняет смысл. В полной версии это замечание было частью легкой шутки во время обсуждения расписания участников группы. Он упомянул, что Чингук уехал в Америку, а затем добавил непринужденный комментарий о плотном графике каждого из участников. Эта часть редко публикуется в социальных сетях, поскольку она не вписывается в драматичный нарратив, который уже стал вирусным. Поклонники, посмотревшие полную трансляцию, подтвердили, что не было глубокого чувства потери или признаков конфликта. Тэхён выглядел спокойным и даже улыбался, упоминая Чингука. Внутренние источники также подтвердили, что их отношения остаются хорошими, а общение – гладким, несмотря на расстояние и разницу во времени. Этот инцидент служит ярким примером того, как информация, вырванная из контекста, может вызвать огромный резонанс в цифровую эпоху. Общественность, особенно мировое фан-сообщество, часто быстро реагирует на эмоциональное содержание клипа, не проверяя первоисточник.
В данном случае напряжение, которое испытывали миллионы армий, было вызвано коллективным недопониманием, усиленным распространением вирусного контента с драматичными субтитрами. Однако метаданные и оригинальные кадры показывают, что эмоциональный момент произошел во время трансляции, полной непринужденного общения. Разница между общественным восприятием и первоначальным контекстом разительна. Не было никаких скрытых посланий, никаких намеков на внутренние проблемы и никаких тревожных звоночков для фанатов. Это недопонимание усугубляется вирусной природой социальных сетей, где одно предложение, вырванное из контекста, может спровоцировать бурю мнений. В заключение, заявление Тэхёна на Уиверс не было направлено на то, чтобы раскрыть какие-либо личные проблемы или эмоциональную дистанцию с Чингуком. История о слезах миллионов армий возникла из-за недопонимания, а не из реальности. Их отношения остаются гармоничными, как в профессиональном, так и в личном плане. Этот инцидент служит важным напоминанием: не все, что становится вирусным, отражает правду. За кулисами айдолы тоже люди со своими чувствами и стремлениями, однако публике необходимо убедиться в полном контексте, прежде чем делать выводы.